Вітаю в УПІЛАЙФ. Отже, Україна підтвердила, що отримала дозвіл на обмежені удари зброєю США по території Росії. При цьому Wall Street Journal пише, що йдеться лише про ракетні системи залпового вогню HIMARS, керовані боєприпаси GMLRS і артилерію. Дозвіл США не поширюється на використання далекобійних атакам. Скрім цього, представнику Ради нацбезпеки США Майклу Карпентеру поставили питання. Чи дозвіл на удари по Росії стосується лише захисту Харкова, чи поширюється також на інші регіони, такі як Сумщина? І от що відповів Карпентер: це поширюється на те, щоб українці могли захищатися так через кордон проти атак Росії, які звідти надходять, тобто е, ймовірно йдеться не лише про е, район. Харківщини, що ще маємо? Німеччина передала ще одну установку. Петріот передає е, одну установку Петріот і 500 мільйонів євро. Ну і Україна та Швеція підписали двосторонню безпекову угоду. Це вже 13-та країна на черзі Норвегія та Ісландія. Про все це а також про те, що відбувається в Ізраїлі. говоритиму далі з ізраїльським військовим оглядачем Ігорем Левіним. Пане Ігалю, добрий вечір. Да, добрий вечір що означає надання Штатами дозволу бити Хаймерс і JMLRS, які можливості нам це дає, і чому там все ж таки немає Атакамс на вашу думку? Ну, во-первых, напомню на секундочку, що Atacamps це боєприпас для Хайморса. якщо не сказали Хаймарс, то що мешает Україні воспользоваться Атакамс і сказать, що ми не использовали Атакамс, мы используем Хаймерс. Вот. Мне кажется, это какая-то немножко софистика. Все эти вот там формулировки, я думаю, уже там дипломаты, и вот на высшем уровне будут уточнять. Потому что писать отдельно Хаймерс и отдельно DreamLRS немножко странно, потому что DreamLRS всего лишь боеприпас для Хаймерс. Хаймерс – это платформа для запуска. Вот. А что это дает? Очень просто. Это контрбатарейная борьба в первую очередь. Например, Ланцет, да, который с помощью него наносят удары по украинской артиллерии не только, и вот с помощью GMLRS, например, это прямо хорошее такое отличное средство. Вот на юге, вот у вас на южном направлении вы используете его как раз именно как контрбатарейное вот, средство. Помимо этого всего, это, конечно же, уничтожение логистики. Это склады, это узлы вот, логистические и так далее. То есть сейчас там на территории России они могут развернуть свой логистический узел и понимать, что на ну, максимум там с ретранслятором прилетит украинский FPV. Чтобы даже ударить артиллерии, теми же Богданами, например, да, вот, или там те страны НАТО, которые разрешили использовать свое оружие, да, но они не передают ДМЛРС, они передают э, артиллерию. Это нужно к самой границе подтянули эту артиллерию, которая уязвима. А теперь ДМЛРС вот, можно ударить и донести удар по этим логистическим узлам. И контрбатарейка, как я уже сказал, это существенно, это очень круто, это очень классно. Жалко, что Понимаете, надо было начаться вот по вторному наступлению на харьковском направлении, чтобы разрушены были селы и города Волчанск это город, города Украины, чтобы такие очевидные вещи должны были быть разблокированы. Вот. Немножко пугает, конечно. Но, к сожалению, по-другому никак оно не идет. Хорошо, что есть эта тенденция. Сейчас самое важное, как по мне, не останавливаться на этом. Есть, вот вы разрешили, да, там ограничено, за этим отлично. Следующий уровень дальше, ну, там, до Москвы на следующем этапе. Вот, то есть не останавливаться, то есть продолжать дальше этот дискурс раскручивать, развивать. Мы видим, как он ну, в Европе, этот дискурс набирает оборот, там уже Макрон с картой выходил и так далее, вот. Можно было себе представить такое, не знаю, полтора года назад, даже близко нет. Вот, это очень важно, это очень круто. Я хотел бы все-таки остановиться с уточнением на самом начале. Вы разделили, вернее, я разделил Хаймарс, Атакамс, вы все это Однак, однако, возможно собі себе представить, что хаймерс можно использовать, джейл можно, а атакамс нет? Я еще раз говорю, я не знаю, потому что это все выглядит как какая-то ну, чехарда с формулировками. Угу. Понимаете, они могут сказать, мы против того, чтобы наносить удары по России, и по-прежнему мы против, но мы за то, чтобы наносить удары, по тем военным объектам, которые несут угрозу конкретно вот в Харьковской, в Сумской там и так далее, и так далее областях. Дальше так. Это очень широко, дальше это очень широко можно как бы вот, эти рамки раздвигать. Это типичное как бы это все почерк американской дипломатии, которые там э, вот говорят одно дело и другое, вот э, поэтому это уже опять вопрос к дипломатам на, на этом уровне. Главное, что опять же как эксплодискусс развивается, дали зеленый свет, да, в каких-то в каких-то рамках. Но в каких-то рамках это, опять же, снова к высшему украинскому руководству уметь, уметь проскочить между этими каплями дождя, то, что называется. Вот мы постоянно, Израиль, мы в с США, с нашими друзьями, постоянно проскакиваем между двумя каплями дождя, когда они пытаются постоянно навязывать. Этого не делайте, этого не надо, туда не идите, этих не бомбите, это не покупайте, это наоборот покупайте и так далее. Вот. У вас все таки тут все только впереди, вот все эти истории и с НПЗ, и с ударами по территории России и так далее, и так далее, это все только первые звоночки у вас еще и, и, и до конца этого года, и в следующем году, и потом. Чем больше вы будете с американцами дружить, иметь с ними и дел, тем больше у вас будут таких ситуаций. И тем больше будет требовать мудрости от вашего руководства уметь Так лавірувати і проскакувати і добиватися свого в рамках ваших інтересів національних. Але ми звикли до того, що американці бояться ескалації з росіянами. От зараз, коли вони дають такий дозвіл, на що вони розраховують? Ми знаємо, що росіяни блефують. І, і як на вашу думку, росіяни зараз можуть відповідати там, американцям, нам, на дипломатичному, на фізичному рівні. Слушайте, я б не обобщав, тому що у них вже, там вже Джонсон сказав, дати розрішення. Да, и Гринтон говорит, что как бы да. То есть мы, мы видим, я даже заучивался уже, что это администрация Байдена и Салливан конкретно ну, додавить их, я не знаю, то есть, опять же, я не дипломат, я не политолог, то есть, конкретно, где именно нужно, там нужно за какие ниточки дернуть, чтобы, как бы, Салливан проснулся и его так не лихорадило, и он не боялся, там, эскалации и так далее, это уже вопросы к политологам uh -huh. и дипломатам, но мы видим, что это не общая тенденция, то есть, наоборот, мы видим и среди республиканцев, и демократов, есть те, кто говорят, дайте вот все, как бы, вот, мы одобрили пакет, это, ну, пакет помощи, пусть бьют, сражаются, как, как, как им нужно, и Блинкин говорит, украинцам решать, где и как бить, Ось, ми бачимо, що це дійсно запрет іде до конкретної групи не ані какой-то консенсус, там, як как бы, серед двох партій всієї. Аналітики інституту вивчення війни кажуть, що росіяни готуються до другої хвилі наступу на Харківщині і перекидають підкріплення. Власне, на що вони можуть розраховувати, враховуючи, що перша хвиля захлинулася, а тут ще і дозвіл бити по їх складах логістиці, і на Сумщині, і на Харківщині. Это не конкретно про наступление, то есть это можно глобальный этот вопрос поставить, но что они рассчитывают? Тянут время. Это много раз я говорил еще с прошлого года, то есть Россия тянет время. Ожидая, что, во-первых, помощь Запада уменьшится в Украине. Это первое, чего они хотят. Второе, это расшатать изнутри саму Украину, чтобы она стерлась, чтобы она устала, чтобы украинцы начали грызть друг друга. Вот. И тогда уже проще, да, произошел да, развал этой как вертикали управления развал там, на фронте произошел и так далее, и так далее, и так далее. То есть, они же большие силы вкладывают как раз в ИПСО и в психологические если возможно, операции как раз и как в отношении Европы, так и в отношении э, Украины вот общество. Как отдельно армия, так и отдельно гражданское общество. Вот. <coughs> большие деньги, большие силы, там отдельные люди сидят, вот, с большими от, от ботаферм до агентуры, агентура, которая действует внутри самой Украины, вот, и немало. Просто открываем, как бы, сайт СБУ, из официальной информации, давайте сейчас без, без инсайдов и уходить куда в глубину, просто официальная информация, постоянно какая-то агентура, то есть постоянно кого-то поймали, вот, вычислили, вот, и то одиночек, то сеть какую-то, ту группу и так далее. После двух с половиной больше двух лет полномасштабной войны. Это жуть, это жутко. Вот. Поэтому их идея постоянно давить, чтобы не терять инициативу, даже если у них успехов нет, или эти успехи очень ограничены. Вот. И плюс, как я уже много раз говорил, и в том числе в ваших эфирах, вот, постоянно, чтобы война была на вашей территории. Вот сейчас да, у них нет особо успехов на харьковском направлении. Но Волчанск э, разрушается. И вот для них это, по так. сути, как бы, да, успех это для них это вот успех возвращаться в Волчанск, они а не условно Шебекина какой-нибудь или так далее. Вот. Поэтому если спросят их там, а чего вы добились, вот, уничтожили, стерли, да, вот, а война там, не у нас, не в Белгороде, да, а у них там идет война. Это, вот это главное. Поэтому успех может быть перманентный, и, то есть переменчивый, точнее, переменчивый. То есть где-то они смогли там занять, захватить, где-то у них не получилось. Но постоянно есть инициатива, постоянное давление, и ждать, что время как раз работает, как они считают на, на, на их стороне, ну как считает Москва. В українському інформаційному просторі відчутне коливання і постійні сумніви, чи будуть росіяни, от як ви кажете, перманентно а, наступати повсюди, вимотуючи нас, чи все ж таки готують потужний удар, просто там деякі мери готуються до наступу на окремі міста. А уміров казав, що з півночі вони готують наступ, плюс 300 тисяч військових планують е, долучити. Власне, ви все ж таки схиляєтесь до того, що вони е, не спроможні і не готують якийсь один. потужный удар и будут просто вымотывать весь этот час. Правильно я разумею вас? Чтобы мы могли ну, точно говорить один удар, не один удар, повторно, не повторно, должны видеть, какие у них есть силы, что у них есть. Но, ну, кстати, постоянно, когда там или иначе на нарисуется какая-то группировка, и западные военные, и всевозможные обозреватели, и эксперты, и аналитики, вот, и ваша да, разведка, ГУР, об этом говорят. Так, обратите внимание, когда Скибицкий сказал их группировке 50 тысяч плюс 30 тысяч, до того, как началась эта атака, а не после. – Так, известно. Ну, – То, что должна, разведка, должна сказать разведка. – я да Да-да, должны сказать, то есть это роль разведки. Часто почему к разведке приходят с вопросами, вот всегда умный должен учиться на ошибках других, вот на наших ошибках. Да? У нас ошибки были в плане разведки, допустим, и насчет 7 октября, и насчет Октябрьской войны, то есть войны судного дня 50 лет назад. Это просчет именно разведки. Вот. Здесь как раз наоборот, ваша разведка каждый раз показывает себя очень с хорошей стороны, то есть прямо образцово, в книжке можно записывать. Вот. Поэтому, наверное, если где-то будет угроза, не обязательно в Сумское где-то. Это будет озвучено. То есть, что тут есть группировка 30 тысяч, там, или 40 тысяч, или 50 тысяч и так далее. Пока это не озвучивается, не могут войска материализоваться из воздуха, из ниоткуда. А сегодня с насыщением везде с вот этих средств наблюдения, да, все видно. То есть, развертывание войск видно. Это не война сто лет назад, когда можно было там в туманах, вот, в темноте, развернуть большую группировку незаметно. Действительно, такие были случаи, когда раз, разворачивали целые, развертывали целые дивизии а враг думал, что там на самом деле батальоны, вот все там были меры. Если Израиль в своих войнах просто так делал, там арабы думали, что там батальоны, а Израиль развертывал целые дивизии. Сегодня это невозможно, потому что все видно, все известно. Поэтому если где-то у них опять снова такое будет, это будет видно, и об этом будут говорить. Радіолокаційної розвідки та управління літаки Швеції, плюс дозвіл бити по цілях в Росії західною зброєю, плюс F-16. Якщо все це об'єднати і все це в один момент з'являється в Україні, починає працювати чи можна говорити про якийсь перелам у війні, чи це лише про посилення оборони. Я бы не спешил с такие громкие, да, вот перелом, но самолет ДРЛО, вот, э, да, что это, что это такое? Ну, очень простым языком, да, летающий радар. Радары ограничены тем, что у нас просто земля, наш шарик, да, он круглый, и вы не можете там в силу географических и физических просто ограничений, да, использовать максимально весь потенциал. Если вы берете этот радар, ставите его в воздух, поднимаете, у вас большое покрытие. У конкретно у этих самолетов шведских 400, 400, но зависит от там, цели, тоже размера и так далее, километров. Это очень круто. Их два, то есть, они могут работать поочередно, сменяя друг друга. Вот. И э, авиация, в отличие от там, сухопутных войск, и так далее, она всегда работает как большая система сегодня. То есть, это одна вот такая большая вот, э, экосистема. То есть эти самолеты вместе с F16, которые будут плюс с наземным персоналом, да, целью указания, плюс, я уверен, что будет и помощь, и информационные и так далее, со стороны западных тоже союзников, как и партнеров, как это и происходило до этого. Здесь вдвойне это будет тоже, эта помощь. Вот, вместе это будет позволять вам вот решать те или иные задачи, как, ну, по а, задаче воздушному прикрытию, так и удары по, по наземным целям, объектам. Вот, делать какие-то выводы пока не стоит, потому что <с Pharisees> я напомню, что ваша война такого масштаба, в немного чего происходит впервые. Например, использование Хаймарса для МЛРС конкретно ракет для уничтожения логистики, это впервые было сделано именно в реальных боевых условиях и на вашей войне. Как использовали, например, этих без безэкипажных катеров взрывающихся брандеров. Это все технологии были до этого был безэкипажный катер, вот, но чтобы так прямо уничтожать флот и запереть его, разблокировать зеленый коридор, вы сделали это впервые. В последний раз воздушные бои велись, когда мы там смотрим, да, вот, Балканы, да, арабо-израильские войны 80-е годы. Вот, поэтому очень сложно сейчас сказать, потому что у нас нет эмпирики, у нас есть теоретические только какие-то там вот вопросы. Как будет работать конкретно этот АВАКС, да, самолет, конкретно с F-16, именно той модель, которую вам, ну, MLU, то есть это блок 52, он будет равен этому, с ракетами вот АМ-120, опять же, как, смотря какие там есть, да, DC, как бы есть ну, модели этой ракеты. Вот. Плюс мы не знаем, будут ли вам все-таки помогать и поддерживать там информацию, да, осведомленность вот, западные партнеры или не будут. А если будут, то в каком объеме информации? Тоже мы этого не знаем. Поэтому нужно просто смотреть и Прямо что... проверять и так. Нужно смотреть, что готовят конкретно ваши воздушные силы, потому что, понятное дело, что у них есть дорожная карта, как они будут это использовать. Они тоже понимают, что они впервые это делают. И уже от этого мы будем делать какие-то выводы, а сейчас гадать нет смысла. Но это, но это да, это действительно серьезное усиление. Это не просто какое-то так, просто очередное оружие. Более того, вот это новость о этих самолетах, конкретно ДРЛО, может быть, чуть ли не одна из самых хороших новостей, не то, что неделя, а может быть, месяц или месяцев даже. А що стосується операції Збройних сил України та СБУ, які декілька днів уражали логістику для Криму, логістику ворога ну і, власне дрони СБУ уразили РЛС дороговартісно 100 мільйонів коштує в Криму. Про що вся ця історія? Як ви цю тенденцію розцінюєте? Дійсно, Україні вдається серйозно ем, залишати ворога в Криму без ППО, без РЛС, це підготовка до потужного удару з нашого боку. Ну, воздействие на ПВО, РЛС и так далее – это как раз к теме самолетов, о которых мы до этого говорили. Это подготовка всего театра воздушных действий для вот, той дорожной карты, которую я сказал, которую воздушные силы готовят. Независимо от от, от того, что действительно уничтожение ПВО это позволяет вам задействовать в Storm Shadow больше, да, другие беспилотники, вот, э, ну, воздушные беспилотники и так далее. То есть в целом это от, отворяет вам ворота. То есть смотрите, какая ситуация. Когда вы уничтожаете где-то ПВО, это не в том смысле, что больше у них не будет ПВО. То есть им нужно привести и развернуть снова s 400 те же. Вот. И пока, вот, если это, это окно, вы можете что-то делать. Нанести удар, например, по тем же паромным переправам, паромам. А к, этому, к вашему первому вопросу, это логистика, это альфа-омега это базис, как бы, вот, да, сражения выигрывают солдаты, войны выигрывают логистика. Вот. Поэтому это очень грамотно. Нужно дальше выносить им логистику. Эти паромы использовались, как говорит и заявляет ваш генштаб вот, активно для железнодорожных и автомобильных переправ и так далее. Вот, есть уже объективный контроль фотографии, был нанесен удар, это не просто заявление, то есть, действительно, это очень круто. Ну, не считая того, что, кстати, там еще катера топят, им уже все эти там тунец и так далее, и так далее. Uh -huh. Эти катера, что, тут, кстати, что важно, это не к теме логистики, но эти катера с помощью них как раз, они должны охотиться за этими безэкипажными взрывающимися катерами вашими. Меньше у них катеров таких uh -huh. сторожевых, проще действовать вам. А франція може відправити інструкторів в Україну декілька сотень. А ще Франція навколо себе країни об'єднує, які можуть приєднатися до цієї ініціативи. Там і Литва вже висловила готовність. А однак, у розмовах з військовими я чую риторичне питання: а де останні років 10 воювали французи, де воювали британці? А, ну і так далі, чи ви розділяєте такий погляд? Чи ні? Чи все ж таки французи дійсно тут можуть чимось чогось навчити нас? Воевали в Африке, ну, конечно же, враг был, ну, в Африке, Афганистан там и так далее, ну, вот, ну если вообще про Запад говорить. А, конечно же, учить можете вы, более того, тот опыт, который набираются западные инструктора, которые неформально, но у вас действуют тот опыт, который они набирают, они потом его будут использовать и используют у себя на Западе. То есть, как бы, ваша война учит, а не наоборот. Но, почему Украина постоянно посылает и на Запад обучаться? Потому что есть специальности. И сколько бы человек не был опытный на войне, вот если он конкретно не, не научили специальности определенной, он не может ее там с дерева сорвать. Это нужно научить. На Западе это отлажено как система подготовки. Другое дело, что не нужно это излишне формализировать, без учета вот жестких вот реалий, да, которые вот современной войны актуальны именно у вас. Это очень хорошо, вот по той истории уже широко известная, когда ваши бойцы учились в Германии, их там спросили, что делать, когда мины, немцы сказали просто обойти мины. Они сказали, когда их нельзя обойти, что делать? Немцы не знали, что сказать, потому что да, у немцев как бы этого не было как бы ничего в их методичках и так далее. То есть не смотреть на это линейно, принимать самое лучшее, учиться, брать. Ну, разрабатывать свое. Кстати, у нас же тоже, когда Израиль только образовался, мы брали много чего, взяли там русскую модель военной, военной там, школы, да, органайзинг армии взяли у Швейцарии, швейцарскую армию. Хотя могли бы сказать, да, мы там воевали уже 2-3 года в нашей войне за независимость, в страшной войне, когда у нас ничего не было, против огромной коалиции государств. А с кем воевал Швейцария? Ни с кем. Просто сиделся в горах. Но Игорь Ядин, это был второй начальник генштаба израильского, он поехал в Швейцарию и взял швейцарскую модель. Это же официально сегодня прописано, что израильская модель военная базируется на швейцарской модели милиционной. Но это не помешало, как бы тот факт, что Швейцария ни с кем не воевала, там уже больше сотни лет, не помешало взять воюющему государству эти наработки. Поэтому, да, брать у Запада, учиться у Запада, но постоянно корректируя под свои реалии. Переконливий аргумент зі Швейцарією. Не можу не спитати вас про Ізраїль, який взяв під контроль коридор на кордоні сектору Гази і Єгипта. Чи вдається зараз ну, операцію довести до кінця логічного, де будуть знайдені або ліквідовані лідери Хамас всі ці тунелі? Що станом на зараз відомо? То що границя тепер під нашим контролем. Це була нездорова ситуація, коли границя не під контролем господарства. Это тоже отдельный и вопрос. Все? А? И все? Ну, я маю на увазе, операция а, не, так, продолжается? Нет, операция конечно, потому что, потому что это контртеррор. Но э, пока существует есть боевики Хамаса, пока есть там э, вот, террористы, против них может вести боевые действия. Но это контртеррор, это не тот масштаб, который был. То есть э, сектор изолирован. есть вопрос туннелей, в том числе туннели, которые ведут в Египет. Их немало. Вот дальше это технические моменты, выявлять эти туннели. То есть главное этот коридор не mm. покидать. И сейчас вопрос не в том, что завтра или послезавтра закончится. Нет, и до конца года не закончится. А вопрос в том, чтобы не покидать этот коридор, чтобы не покидать границу. Чтобы не было этой нездоровой ситуации, когда ты не контролируешь свою границу. И все, что между Египтом и сектором двигается, Израиль был полностью это контролировал и знал. Вот. Потому что именно не а над я... этим коридор. Да, Филадельфия, то, что называется, коридором, и позволил Ирану насытить сектор, милитаризовать его оружием ракетами, автоматами, дронами минами, взрывчаткой и станками, и так далее, и так, далее и так далее, Ну, а если сектор изолирован, может э, не можно швидко, ну, относительно быстро решить сейчас проблему, почистить туннели, я не знаю? Нет, потому что туннелей много, и это опасно. Вот. Если делать это быстро, то это просто будут гибнуть наши люди. Вот. Мы ценим человеческие жизни. То есть э, операция длится уже долго, больше, чем половина года. этом, конкретно в самой операции в секторе ГАЗа мы потеряли примерно 280 солдат. Погибшими именно. Ну, потери выше. Именно погибших 280. Если бы мы действовали быстрее, можно ли было действовать быстрее? Можно было. Но были тогда бы тогда 280, наверное, на 300, 400, 500 или 600 погибших и так далее. Кстати, оценки, ну, когда да. раньше были оценки о уничтожении хамас в секторе газа и под контроль сектора, как раз вокруг этого оценки вертелись. Примерно 500-600 погибших, а не 280. Ну, потому что никто не рассчитывал, что там полгода воевать или что-то такое. Вот, Поэтому это вопрос в том числе и с жизни наших солдат. Так, ну це питання гостро стає. Виникає і в Україні. Раніше ніхто про це не думав, але і такої великої війни не було. Дякую вам, Ігор Левін, ізраїльський військовий оглядач, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре. Глядачів, запрошую коментарі під відео, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал Української правди.